Я человек, который искал и пытается найти свое призвание, свое дело жизни уже немалое время. Я тот человек, который начинал что-то делать, но бросал это, так как не видел результатов. Я находился в постоянных тревогах, винил себя за то, что не использую время для улучшения навыков. В результате прокрастинация не раз настигала меня. Но все поменялось. Совсем немного, но поменялось. Благодаря одному из персонажей волейбола. Когда-то я начал читать мангу Хайкью. Я познакомился с очень интересным персонажем, философия которого открыла мои глаза на мир. Благодаря ему я обрел внутренний покой. Можно сказать, что я научился новому образу жизни. Имя этого персонажа – Кита Шински. Японское канджи «Кита» обозначает «север». Когда я говорю о севере, я вспоминаю северную звезду. Исторически, северная звезда являлась путеводителем для тех, кто затерялся. Так и для меня Кита стал опорой, путеводителем моей жизни, мудрым наставником для ученика, который потерялся. Вы когда-нибудь задумывались о том, что же важнее – результат или процесс? Нам с самого детства вбивают то, что результат – это к чему стоит стремиться. Мои родители, как и многие другие, подпитывали эту тревогу словами об оценках и так далее. В итоге у меня и у многих других сформировалось примитивное мышление, что своим образом жизни ты должен упираться только на результат. Каждый раз, когда я упорно начинал что-то новое и не продолжал это делать достаточное время, чтобы увидеть свои плоды, я бросал это, убегая от негативных мыслей, которые преследовали меня в процессе. Но после того, как я познакомился с философией Киты, мое видение мира изменилось. Я стал более спокойным в своих начинаниях. Услышав слова Киты, у меня появилась пища для размышления. 結果より家庭が大事と大人が言うて子供はいまいち納得せん。でも俺は大人に大賛成や。俺を構築するのは毎日の行動であって結果は副産物に過ぎん。 Мы и на то, что мы способны в данный момент, это не что иное, как побочный продукт того, что мы делали каждый день. Следовать этой философии означает верить в то, что тяжелый труд всегда приносит свои плоды. Но реальность такова, что немногие из нас потратят нужное количество времени, чтобы увидеть результат. На что бабушка Киты говорит очень интересные слова. 誰かが見とるよ、しんちゃん。神さんはそこら中におるからな。誰かが見とるよ。 Кита принял этот образ жизни. Он выполнял даже самые простые дела должным образом. Но он делал это не ради того, чтобы угодить богам, а потому что этот процесс был ему приятен. Он получал удовольствие. Возможно, я понимаю, что имела в виду бабушка Киты, когда говорила про то, что за нами кто-то наблюдает. Этот кто-то – это мы сами. Каждый раз, когда мы достигали каких-то результатов, мы вспоминали свой упорный труд, свои шаги, которые мы проделали на пути к свершению. И это нельзя было показать ярче, чем через трогательную сцену, когда Кита наконец-таки получил свой джерси, спустя 2 года безрезультативных стараний. Нам на примере Киты также стоит понять, что важен процесс, а не результат. Что результат – это не что иное, как побочный продукт наших ежедневных стараний. Это могут быть не обязательно какие-то очень сложные шаги, внедрение каких-то привычек и так далее.
Мы можем достигать чего-то, делая по маленькому шажку, но каждый день и беспрерывно. И тогда уже сам процесс будет нам приятен. Когда мы совершаем процесс хорошо и правильно, то появляются результаты. Результаты, о которых вы даже не задумывались. Такова философия Киты Шински. Я хотел бы отождествить этот образ жизни на примере моего пути аниме-эдитинга. Вначале я делал это только ради себя, ради того, чтобы получить удовольствие. Спустя какое-то время я начал задумываться о результатах. Однажды выложил видео, которое набрало очень большое количество просмотров для меня. После этого я только и думал о том, чтобы получить как можно больше просмотров. То есть я думал только о результате. Но результаты были скверны. Я перестал получать удовольствие от процесса. И даже предрек себя, что брошу это дело раз и навсегда. Но услышав слова Киты, вместо всех разочарований и потери смысла, я сказал себе, что я продолжу работу над этим. Буду делать это только для себя. Посмотрю, что же произойдет. Каково было мое удивление, когда результат превосходил все мои ожидания. Но если бы я не расширил свое мышление, подсознательно оценивая процесс больше, чем результат, возможно, а может и скорее всего, этого канала вовсе не существовало. И это видео никогда бы не появилось. Спокойных раздумий.